В эфире «Российский час. Поверх барьеров». У микрофона Марина Тимашева. Две выставки, посвященные Михаилу Герасимову, концерт из цикла «Игры без слов» и форум «Империя. 4 измерения» Андрея Битова. Многие полагают, что объективны только естественные науки, а гуманитарные каждый пишет, как он дышит. Даже некоторые историки в это поверили. Что поделаешь, не можем мы восстановить прошлое, как оно было, можем только версии сопоставлять. Хотя зарплату получают строго по ведомости, ну да бог с ними. Историк, юбилей которого скромно отмечен этой осенью, Михаил Герасимов. Он как раз реконструировал прошлое с ювелирной точностью. На выставках, которые ему посвятили два московских музея, Дарвиновский и биологический имени Тимирязева, побывал Илья Смирнов. Надеюсь, он объяснит, почему именно биологи вспоминают доктора исторических наук. Мы скромно, очень скромно отмечаем юбилей тех, кто не пережевывал в эмиграции средневековую схоластическую жвачку, а обеспечивал России почетное место в мировой культуре XX века. Профессор Михаил Михайлович Герасимов, заведующий лабораторией Института этнографии Академии наук, создатель методики, позволяющей реконструировать внешний облик, скульптурный портрет человека по его скелетным остаткам. В результате мы сегодня знаем в лицо Ивана Грозного, Тамерлана, Улугбека, Ярослава Мудрого, Андрея Боголюбского. Сам Михаил Михайлович был человеком ренессансным по разнообразию талантов. Археолог, антрополог. А антропология – это, напомним, наука о происхождении, эволюции, образовании рас и о нормальных вариациях физического строения человека. Отсюда и ответ на ваш вопрос, причем тут биологи. Кроме того, он был скульптор, художник, музейный реставратор, криминалист. Обе юбилейные выставки показывают широту его интересов и магистральное направление. То, что к главным открытиям он шел от археологии, причем от самой древней, пограничной с палеонтологией. Сенсация 1928 года – верхнепалеолитическая стоянка Мальта в 85 километрах от Иркутска, открытая и исследованная Герасимовым. Ему был 21 год. Неудивительно, что не только московские биологи, иркутские археологи тоже его помнят. Только что посвятили Герасимову международную научную конференцию «Северная Евразия в антропогене». Хотя работа его в этой области известна и множеству людей, далеких от науки. В школе-то все учились и помнят картинки в учебнике. Старый знакомый неандертальский мальчик из грота Тешикташ. Или почтенная пара миссис и мистер Синантроп. Австралопитек массивный. Реконструкции все того же Герасимова. Галерея предков – наглядное доказательство эволюции Homo sapiens. И получается, что выходишь с юбилейной выставки в зал с обычной экспозицией музея Тимирязева, но ты по-прежнему на выставке того же автора. А какие свидетельства общечеловеческого единства он нам представил? Вот нижегородская девушка эпохи неолита. Сам Герасимов отмечал, что она миловидна той тонкой и мягкой грациозностью, которая нередко сопутствует лицам малайских женщин. А в Воронежской области за 20 тысяч лет до основания Воронежа можно было встретить мужчину негроидной внешности. Все мы одной крови, дамы и господа. Это не провозглашено, это доказано. В Дарвиновском музее мы видим таблицы, которые показывают, с какими исключительными трудностями столкнулся ученый при вычислении мягких тканей лица. Заметьте, 30-е годы, никаких тебе компьютеров. Особенно носа, рта. Форма рта более всего зависит от зубов. И глаз. Герасимов подчеркивал, что его портреты не произведения искусства, они произведения науки. Не субъективное, а строго объективное изображение. Ученый сам организовывал строгую, естественно-научную проверку своей методики. Из Лефортовского морга к нему в лабораторию поступали черепа под номерами, а контрольным материалом служили фотографии, сделанные сотрудниками угрозыска. Порой ему подстраивали изощренные ловушки. Анонимный череп. Человек умер в Петербурге, но при этом был уроженцем Новой Гвинеи. Кому такое придет в голову? А Герасимов показывает на реконструкции именно папуасские черты лица.
К сожалению, смердяковщина 90-х годов не обошла стороной память великого антрополога. Огромными тиражами стали публиковаться сплетни о том, что гробницу Тамерлана атеист Герасимов вскрывал в 1941 году по заданию НКВД, потому как Сталин хотел присвоить древние сокровища. Ну еще мистический довесок, страшные духи, которые якобы вырвались из могилы завоевателя. Профессор таким образом оказался главным поджигателем войны. Вот кто угодно с нашей стороны, лишь бы не Гитлер. И прочее, на что можно было бы не реагировать по принципу «не оспоривай глупца», если бы глупости прекратились. К сожалению, сегодня эволюция, происхождение человека, сюжеты не просто познавательные. В Дарвиновский музей уже устраивают специальные экскурсии для молодежи с целью разоблачения Дарвина и его музея. Конечно, это тема отдельного разговора, скорее для естественно-научной программы уважаемого Александра Костинского. Но раз уж я попал в его епархию, скажу, что меньше всего хотел бы обидеть музейных работников, которые в столь трудных условиях продолжают заниматься просвещением. Но, по-моему, именно в этих условиях надо быть энергичнее и принципиальнее. А то получается благостная картина, как будто с 70-го года ничего не изменилось, наука в почете, ценности прогресса никем не ставятся под сомнение, но ведь это не так. Дарвина поливают грязью на каждом углу, а в книжном киоске Дарвиновского музея книжки про домашних кошек и какие-то бюрократические отчеты на дорогой глянцевой бумаге. Почему бы не разнообразить ассортимент? Например, бюллетенем Академии наук, который мы недавно рекламировали, или допечатать историю Земли и жизни на ней Кирилла Яськова специально для посетителей музея. В музее Тимирязева книжный киоск поинтереснее. Там и сочинения Ивана Антоновича Ефремова, и труды по эволюции, и серия разнообразия животных зоологического института. Лично я прикупил замечательную книгу Елены Виноградовой о городских комарах. Но зато в экспозицию Герасимовской выставки как-то затесался стенд «Династия Романовых» с апологетическими текстами и иконой святых царственных мучеников. Неужели хоть где-нибудь нельзя от этого отдохнуть? Ну, никак у нас не отделяется естественное от общественного. Илья Смирнов рассказывал о 2 московских выставках, посвященных Михаилу Герасимову. А в эфире «Российский час» поверх барьеров и у микрофона Марина Тимашева. В Москве в камерном зале Дома музыки был представлен первый концерт программы «Игры без слов», посвященный музыкальному инструментальному театру. Жанр, когда музыканты, концертируя, разыгрывают целые представления, насчитывает не одно столетие, однако в России подобные концерты – большая редкость. И впечатлениями от первого такого концерта поделится Тамара Леленкова. Проект «Игры без слов» выделяется на московском концертном фоне по нескольким причинам. Во-первых, сам жанр инструментального театра, который дает возможность представить действующий театр инструментов, расширив возможности игры, вывести ее за привычные рамки. Во-вторых, произведения, которые будут исполняться на всех 4 концертах этого проекта, сочинения современных композиторов, российских и зарубежных, мало знакомы московскому слушателю. В-третьих, дирижировать московским ансамблем современной музыки приехал Оливье Кюанде, один из самых известных дирижеров Швейцарии. Собственно, идея проекта принадлежит именно ему и Юрию Каспарову, композитору, художественному руководителю московского ансамбля современной музыки, с которым мы встретились перед концертом. Серьезная музыка, как известно, сложна для восприятия. И не каждый человек умеет ее слушать. Не все просто знают, как это нужно делать. Все ищут привычные мелодии гармонии, в современной музыке их нет, во всяком случае, в том виде, какими они были раньше, и поэтому люди просто тонут в звуках и не понимают. Но как только музыка сопрягается с чем-то, ну, например, скажем, с визуальным рядом, как в кино, она сразу становится понятной. И поэтому мы решили современную музыку представить в произведениях, которые написаны для музыкального инструментального театра. Таким образом, идея музыки сразу становится понятной. Причем у нас самые разные концерты. Вот первый концерт, который проходит при поддержке культурного фонда «Прогельвеция» и швейцарского посольства в России, это концерт включает в себя музыку швейцарских композиторов, французских и русских. Специально для этого концерта мы пригласили дирижера Швейцарии Оливье Кюанде. И у нас разные произведения в этом концерте, потому что есть откровенно театральные вещи, где люди стучат, где они чуть ли не чечетку пляшут, они ходят по сцене, разыгрывают какие-то мизансцены, они играют как актеры. Но есть произведение, скажем, Ханс Вютрих, который называется «Шопен. Экспрессия в ТЖВ Базель-Париж». И здесь нет ходьбы, здесь нет игры, но произведение построено так, что сама музыка как бы организует мизансцены, и она выступает режиссером, собственно, демонстрирует нам театр, это театр звука.
Это был фрагмент из сочинения швейцарского композитора Ханса Вютриха «Шопен в экспрессе Базель-Париж». Произведение совсем иного рода, несколько шагов Даниэля Отто, я также попросила представить Юрия Каспарова. Что касается второй композиции «Айоты», это действительно на каком-то кичуанском наречии индейцев боливийского высокогорья означает сандалии, обувь. И поэтому все разыгрывается вокруг обуви. Они там пляшут, они их снимают, они вот отвечают друг от друга. Музыка есть, конечно. Но основное здесь ритмы, причем ритмы, которые делаются вот обувью. В музыкальном театре важен не только звук и смысл, инструментами производимый, но и поведение самих музыкантов, включая дирижера. Я спросила у Оливье Кюанде. Легко ли дирижировать при исполнении таких произведений? Это необычная работа, точнее, здесь два вида работы. Ты должен стоять и дирижировать, управлять музыкой, и в то же время вести свою игру, быть актером, создавать театр. Это совершенно иное дело. Насколько отличается современная русская музыка от, скажем, швейцарской, французской, немецкой? В русской музыке много очень разных стилей. Взять хотя бы композиторов Губайдулину, Каспарова, Денисова. Они все очень разные. Но все же, мне кажется, в русской музыке эмоции преобладают, очень много прямых эмоций и образов, а в современной немецкой музыке больше абстракции, во французской — образности. В числе российских композиторов, чьи произведения исполнялись в камерном зале Дома музыки, Фарадж Караев. И я попросила его рассказать о традиции театра инструментов. Инструментальный театр появился после Второй мировой войны. Это делали европейцы, это делали итальянцы. Существует, конечно, масса возможностей, масса разновидностей этого, скажем, квази-жанра. И абсолютно нет никаких четких рамок, в которые он укладывался. Спектакль может быть без слов, спектакль может быть со словами, спектакль может быть разыгран только музыкальными инструментами, может быть вообще не быть спектакля, какой-то смысл может подразумеваться. Все очень толерантно и открыто. Ну, в России это, как всегда, стало развиваться позже, чем где бы то ни было. Как всегда. И то меня немножко обижает, может быть, так это то, что зачастую мои коллеги используют возможности инструментального театра как некую спекуляцию. Это ново, это интересно, публика идет. И бывает, к сожалению, так, что за некими манипуляциями, за неким театральным музыкальным действием ничего не скрывается. Ложно, король голый. Вот это немножко в России есть такая специфика. Расскажите о том произведении, которое будет сегодня исполняться. Это сочинение имеет 5 вариантов. Про основу этого сочинения для фортепиано соло. Пьеса называется «Господин Билайн эксцентрик». Это некая аллюзия с прелюдией Дебюсси «Генерал Левайн эксцентрик». И там использованы небольшие цитаты. Сочинение написано в 1997 году для голландского пианиста Марселя Вормса. После появилась редакция для скрипки соло. Попросила написать сочинение, причем очень быстро, прекрасная скрипачка Патриция Капачинская. Ну а дальше пошло-поехало. Сочинение, которое называется «Вы все еще живы, господин министр?» с 2 восклицательными знаками для большого ансамбля на основе этой же музыки. А затем меня попросили сделать вариант для флейты и фортепиано. Название такое: «Вы все еще живы, господин министр?» но с 3 восклицательными знаками и с 3 вопросительными. А затем Роланд Фрайзицер, друг, коллега, дирижер, композитор из Австрии, услышал это сочинение и попросил меня сделать вариант для трио, добавить туда бас-кларнет. Но я не отказался, раз уж пошло, так обойма такая. И это сочинение называется, вот, которое сегодня будет исполняться, «Господин Билайн эксцентрик» или «Вы все еще живы, господин министр?» с 3 вопросительными, с 3 восклицательными знаками.
Конечно, театр инструментов, как всякий театр, следует не только слушать, но и смотреть. Тем более, что сцена для каждого представления выбрана разная. Мы шли по Луне в Рахманиновском зале, гнев Бетховена, 4 ведра и заводная обезьянка в Большом зале Московской консерватории. Тамара Лиленкова представила нам первый концерт программы «Игры без слов». В эфире «Российский час поверх барьеров» и у микрофона Марина Тимашева. 50 лет творческой деятельности и 70 лет со дня рождения Андрея Битова в Петербурге отмечали осенью, так, чтобы Битовский форум не пришелся ни на одну из дат, а находился примерно посередине. Официальное название форума или фестиваля звучало так: «Империя. 4 измерения Андрея Битова». Если бы меня спросили, как бы я могла одним словом определить то, что происходило вокруг Андрея Битова в сентябре, я бы сказала: тепло. Конечно, это был не форум, конечно, не фестиваль, а просто собрание людей, понимающих друг друга, приехавших из разных стран, чтобы насладиться процессом понимания человека человеком с помощью единого кода под названием Андрей Битов. А почему было так тепло, я гадаю до сих пор. Может быть, действует закон сохранения энергии, и тепло, правда, подлинность, стремительно исчезающие из внешней жизни, переливаются во внутреннюю, частную, что, в общем-то, так привычно. Русло этой речки еще не заросло. Сам Андрей Битов, который сначала резко отрицательно отнесся к идее юбилейных торжеств, казалось, был потрясен тем, как они проходили. Например, фейерверком, устроенным в его честь у памятника Чижику-Пыжику. Я был потрясен этим фейерверком, который сначала мне казался чрезвычайно неуместным, как идея, но когда он раздался, я был растроган до слез. Как живым классиком себя ощущать? Слово «живое» основное, а остальное покажет время. Название форума дала книга Битова. «Империя в 4 измерениях». В принципе, это 4 тома. Они не вполне хронологичны, но вполне пространственные. Петроградская сторона, Пушкинский дом, это уже весь Петербург. Кавказский пленник, это пределы империи, и оглашенные, в которых эта империя падает, кончается распадом. Так что там вот петлями рассказано то, что я видел, чему я стал свидетелем. Но дело даже не в книге, а в самом воздухе битовского праздника, который придумывался и проводился с явным удовольствием. Говорит исполнительный директор Международной ассоциации центров современной культуры «Живая классика» Марина Смирнова. Сначала была идея сделать международную просто научную конференцию серьезную. Потом мы поняли, что про живого классика надо какие-то совершенно другие слова. Нам пришла в голову идея поставить спектакль. Григорий Козлов с удовольствием на это откликнулся, поставил спектакль. Вот потом Вячеслав Захаров, это актер, который играл бездельника в 70-е годы, и мы тоже его нашли, он согласился повторить этот спектакль. Мы хотели, чтобы было, с одной стороны, такая вот исследовательская глубина настоящая, с другой стороны, чтобы была зрелищность. Потому что классиков, их же не принято читать на самом деле. Они куда-то высоко на постамент уже поставлены, и все. А мы хотим с классиками вести живой диалог. Но возможности для такого диалога тщательно создавались и продумывались. Например, ночное бдение в Пушкинском доме. Так как действие в романе происходило ночью, погром был устроен в ночное время, то мы решили попасть туда ночью. Был абсолютно пустой Пушкинский дом, по которому мы гуляли, так же, как Левушка Адоевцев. Потом мы поднялись на башню. Причем на башне не то что ночью, там вообще очень-очень давно никого уже не было. И специально для нас эту башню открыли, и там мы сделали выставку, которая называется «Комментарии к роману». Фотографии, вещи. То, что было в пространстве текста, мы перенесли в пространство музея. Еще мы ездили по битовским местам, по Аптекарскому острову, в ботаническом саду Битов посадил сосну. Ночь в Пушкинском доме впечатлила многих, в том числе филолога, профессора Петербургского государственного университета Бориса Аверина. Это совершенно замечательно. Во-первых, автор был потрясен. Во-вторых, они собрали все, что не знает молодое поколение. Газеты, утварь. Стоит вот тот самый подстаканник, который я помню, потому что в поездах были вот эти подстаканники. Лежит пачка папирос «Север», кстати, называли туберкулезной палочкой. Висят номера газет. То есть комментарий обесчислился. Почему этот форум интересен? Нам хочется узнать, как молодые читают Битова. Мы-то читаем, мы-то понимаем. А они ничего этого не знают. Для них и Чехословакия уже нечто такое, что ушло. А читают, потому что есть вот это самое язык. В основе культуры лежит почитание, культ, поэтому форум так важен, считает Борис Аверин. Вот мы создали такой миф, создаем о Битове.
и культ Битова. И он удается, потому что в основе такое начало живое во всем этом. И это действие такое многосюжетное. Здесь и наука, здесь и театр, музыка. А кроме того, что значит империя, да, вот в таком симпатичном значении этого слова. Империя заключается в том, что всякий писатель, ему нужна, во-первых, территория. Для Битова, конечно, империя у него велика. Он сначала завоевал Петербург, но он завоевал нас мгновенно. То есть от молодых людей 60-х годов он завоевал нас вот с первого приказа. Мы стали его подчиняться, и мы стали ему слушать. Мы его выбрали по доброй воле. Такой тоталитарный немножко режим был, в том смысле, что мы его любили вот совершенно искренне. А кроме того, территории у нас были грузины. Он же написал грузинский альбом, уроки Армении. Продолжается империя. Восстановление Советского Союза произошло. Еще 4 поколения. Конференцию организовывает Марина, это аспирантка, которая пишет о его творчестве. Она при этом сама писатель. Поколение это 20 с чем-то. Затем поколение 40-летних очень представлено. Это и слушатели, и участники, и художники 50-летние. Ну и, конечно, самый большой пласт это те, которым 70. Искренние друзья Битова. Да, империя Битова – это и обширная география, и, конечно, империю населяют друзья писателя. Один из них – замечательный режиссер, драматург, художник Резо Габриадзе. Он устроил в музее Набокова, где в основном и проходил форум, 2 выставки. Одна из них – фотографии Пушкина, иллюстрации к повести Битова, герой которого путешествует в прошлое, пытаясь сфотографировать поэта. Другая называется «Пушкин. Бабочка». Это история в картинках, написанная вместе с Битовым. Говорит Резо Габриадзе. Это история о том, как через Грузию Пушкин прошел и оказался в желанном Бренте. И там он старый, сам ставший бабочкой, окруженный многими поколениями бабочек, сидел в саду и вспоминал Россию. Это правда, что в каждой шутке есть доля шутки, и неизбежная улыбка становится горькой, когда смотришь на этот удивительный образ. Серые тучи над Невским сгущаются в гигантские черные сапоги, и вот уже они подталкивают в бесконечных снегах крохотный вазок, мчащий Пушкина в ссылку в Михайловское. Вообще удивительны эти пушкинские картинки Битова и Габриадзе. С одной стороны, безудержное веселье. Вот Пушкин с барашком на руках скрывается в отаре, посомой усатым чабаном в бурке, и где только он не прячется от жандармов Бенкендорфа, от Булгарина, пока не обретает желанную Наталью Николаевну, грязную и оборванную на Восточном базаре. И вот уже у Пушкина бабочкины крылья, и он порхает, порхает, хоть на этих листках обретая возможность ускользнуть из имперских тисков. Не прочувствовав до самых печенок этого страстного желания, не оплакав его вместе с поэтом, я уверена, невозможно было подарить Пушкину крылья в бабочке. Об этих выставках и о форуме в целом говорит главный редактор Петербургского театрального журнала Марина Дмитриевская. Я думаю, что Битов, может быть, последний такой живой классик, и даже, может быть, на Пушкинском доме, на его романе, закончилась большая романная форма нашей отечественной литературы. Был день, посвященный битовским взаимоотношениям с Кавказом, с Арменией и с Грузией. Довольно мрачно Битов говорил о своем друге Габриадзе, Габриадзе мрачно так говорил о своем друге Битове. 40 лет они дружат. Это изумительная дружба. Мощное интеллектуальное начало одного человека, Андрея Георгиевича Битова, встретилось с фантазиями и воздухом Резо Габриадзе. Вот в результате, это видно и на этой выставке, и вообще они вот так вот, как Моцарт и Сальери, 40 лет и просуществовали, оставшись живыми. Я когда пришла в первый день на этот форум, как человека театрального, меня порадовала такая очень красивая картинка, как за столом в одном ряду сидели Олешковский, Битов, Вайль, Габриадзе. Такие, в общем, знаковые лица нашей словесности. И, может быть, Битов – последняя фигура, которая может вокруг себя собрать такое множество людей, даже не по случаю дружб, которые всегда среди творческих людей трудны, а по случаю озабоченности судьбами российской словесности. Писателя нужно хвалить и прославлять, уверен Резо Габриадзе. Пора человеку при жизни сказать спасибо, пора ему сказать, насколько он значителен для литературы. И это очень красиво, обласканный и справедливо похваленный, если можно так сказать. Это очень-очень важно. В
последний день битовский праздник переместился в джазовую филармонию. И Олешковский пел, и Петрушевская пела, Битов читал черновики Пушкина, Битов квартет играл. Словом, чудеса в наши дни еще встречаются. Да еще какие чудеса! Татьяна Вольская исследовала 4 измерения Андрея Битова. Вы слушали «Российский час. Поверх барьеров». Продюсер программы Наталья Гуреева. Автор и ведущий выпуска Марина Тимашева.